Начинаем. Делаем камин. Да, Тося помогает. Тося у нас тут прораб. Как делаем? Делают вместо меня. Да? Я тут руку перевязывала себе, только у меня такой вид. Эй, Тося! Тося! Эй! Иди за ней хотя бы. Это произошло за секунду. Да, можно? Давай на улицу посмотрим. Давай, свежий воздух. Ну-ка, подыши, Тось. Подыши воздух. Дышишь? Дыши. Дыши, ладно? Моя дорогая. Так, пока примерно сделали так. Мой муж сегодня на это убил целый день, свой выходной. Но еще он не доделан. Это мы пока примерили сюда. Сюда нужен телевизор побольше. Этот уже не вписывается. И белый, да? Да. Так, я не помню, показала я или нет. Я же ходила на маникюр. Такие ноготочки мне сделали. А сейчас я собираюсь на ресницы. Вот такая я без ресниц. Не накрашена вообще ни грамма. Ой, вот. Посмотрю, какая я буду с ресницами. В общем, я пока пришла, но никого нет. Ну все, я пришла с наращивания. Сделал в этот раз коричневый такой шоколадный цвет. Ну, практически как будто не видно. Так вот видно. Очень-очень естественный. Так, камин же не показали. Делали. Но это пока у нас недоделанный вариант получается. Здесь еще по бокам вот тут нужно будет доделывать. Вот тут доделать, там внутри доделать. Это вчера все, что мы сделали за один день. То есть целый день практически делал мой муж Айратик. И вот пока такое. Ну, мы просто примерили, поставили, в общем. Но мы еще будем все убирать, то, что я наставила, и доделывать, надеюсь. Вот. У нас тут продолжается
доделывания. Мы вот сюда приклеили самоклейку. Она такая прозрачная получается. Просто имеет какой-то оттенок. Прикольный. Ну, здесь теперь можно вытирать пыль. Доклеили бока. Теперь проходим снизу самоклейку, чтобы можно было вытирать.